Смотрим квартиру в Сочи по цене автомобиля. Заходим в гостевую комнату в итальянском стиле. Здесь есть выход на балкон с прекрасным видом на море. Квартира находится в самом центре Сочи. Дальше идем на кухню, где имеется новая бытовая техника, уютное пространство для отдыха и дизайнерская барная стойка. Обеденный стол с шикарным панорамным видом на море. Далее идем в следующую комнату со всей необходимой мебелью. Здесь также открывается вид на море. И есть своя большая удобная гардеробная. В завершении смотрим 2 ванные комнаты. Чтобы узнать стоимость квартиры, оставляй плюс в комментариях.